Продолжаю видео по установке мотора печки обратно. То есть вот я его вставил туда, чтобы панель вот ходила. Ой, чуть не упал, ладно. Он у нас уже получается уже вот здесь стоит. А нужно его нам вон аж туда повыше загнать. Сейчас, если смогу, я сниму видео, в какой позе я его буду туда устанавливать.